Здравствуйте, мои волшебные! С вами Наталья Паркина, инструктор нейрографики, эстетический коуч, нейромастер. И сегодня у нас с вами такой немножко волшебный мастер-класс, когда мы зажгем свой шаманский костер наших желаний. Нет, наверное, ни одного человека, который вот не испытал бы на себе вот эту магию живого огня. Когда мы смотрим на живой огонь, ну, у костра там или у камина, да, или это просто свеча, мы успокаиваемся, огонь нас завораживает, согревает и защищает, и очищает. Очищает от каких-то, может быть, тяжелых чувств, которые всплывают из прошлого. Помогает трансформировать негативную энергию в энергию позитивную. Костер вечером, ночью, да, это такое волшебство, когда ты сидишь под звездным небом, слышишь вот этот треск дров, шорох разлетающихся искр, и кажется, что огонь с тобой говорит. И если немножко погрузиться, да, вот в это свое состояние, прикрыть глаза, мы можем почувствовать, увидеть эти древние архетипические образы, когда огонь действительно для человека был почти божеством. Где огонь, там жизнь. Об этом, конечно, знали все языческие племена. И когда-то ни один магический обряд не обходился без огня. Обрядовый огонь давал силу, очищал, защищал и лечил. С помощью костра притягивали удачу, просили о каких-то исполнении своих желаний, да, выражали на любовь. Все огненные практики вот в чем-то друг на друга похожи, потому что огонь в них выступает средством передачи намерения из материального мира в мир тонких энергий. Мы приносим огню материальные подношения, да, в виде там чего-то, и в эти материальные подношения мы вкладываем свое намерение что-то получить. И при помощи огня эти материальные подношения сгорают и превращаются в энергию. А в ходе ритуала участники достигают нужного эмоционального состояния, поддерживают свое намерение на получение желания и быстрее достигают целей. В нейрографике стихия огня также выражает принцип достижения цели и насыщения энергии. И сегодня мы с вами создадим свой собственный огненный ритуал шаманского костра, с помощью которого наши желания обретут энергию намерения. Я просила вас подготовиться, подумать, да, над какими-то важными, сокровенными своими желаниями и порассуждать над тем, что вас стимулирует получать желаемое. Почему именно эти желания для вас так важны? И сейчас доставайте свои списочки, да, или вспоминайте, как вы вот рассуждали, что для вас важно, какие желания вы для себя выделили. А я пока переключу камеру, и мы с вами начнем разжигать наш костер, начнем разворачивать мир энергий через нейрографическую линию. Начнем творить свой ритуал шаманского костра. Мы берем лист формата А4 и располагаем его вертикально. Мы будем идти к цели, наш костер будет разгораться. Рисуем, как всегда, маркерами. Я возьму маркер тонкий, я буду рисовать линером. Вы рисуйте, как обычно, маркером толщиной 1 миллиметр. Итак, с чего мы начнем наше рисование? Ну, сначала мы обозначим как бы линию Земли. Проведите ее нейрографической линией. И где-то здесь будет располагаться наш шаманский костер. И мы ставим камни наших желаний. Ну, вот какое-то одно мое желание. Вы можете подписать его. Это делается для того, чтобы через время вы взяли свой рисунок и вспомнили, какие смыслы он для вас нес. У меня будет два желания.
на увеличение дохода. И вот я поставлю здесь еще один камень поменьше. У вас камни желаний могут располагаться не так. И сразу убираем уголочки. Я проведу несколько линий. Что же подогревает наши желания? Из чего они состоят? И мы это будем располагать в виде таких бревнышек, да, из которых будет разгораться наш костер. Ну вот я хочу увеличить свой доход. Из чего состоит это мое желание? Клиенты, конечно. Не будет у меня прироста клиентов, не будет у меня прироста дохода. У вас это может быть что-то другое. Из чего еще? Мне нужно создавать новые курсы. Мне нужно писать какие-то посты продающие. То есть я сюда в основании своих желаний закладываю какие-то, в общем, то, что даст этим желаниям рост. Мой доход сам по себе не вырастет, если я ничего для этого не буду делать. Еще мне хочется добавить вот сюда выход в офлайн. У вас должны быть свои списочки, вы должны были подготовиться. Если вы не подготовились, думайте сейчас, из чего состоит ваше желание. Да? Если вы увеличиваете доход, то, может быть, для вас важно там погасить ипотеку. То есть вы выплатите все долги, соответственно, у вас будет больше оставаться свободных средств. Да? Подумайте, что для вас принесет рост дохода, что вас будет стимулировать для того, чтобы начать что-то делать в этом направлении. Еще меня очень стимулируют, конечно, прямые эфиры, потому что я от этого получаю, ну, прямо заряд бодрости. Когда у меня не хватает энергии, я вот веду прямой эфир, и я понимаю, что да, это то, чем я хочу заниматься. И от этого желание мое вырасти в доходе только увеличивается. Что у меня здесь во втором желании? Я хочу, чтобы у меня была своя студия. То есть для чего мне вот этот дом нужен? Не дом для дома, а чтобы я понимала, что у меня есть какое-то свое место для работы, да? Я хочу в целом больше свободного пространства. Я хочу, знаете, больше связи какой-то с природой. Поэтому я думаю о доме, а не, допустим, там о квартире другой, да? Так, ну вот. Я как бы дровишек для своего костерка
уже поднакопила. Конечно, сразу все нейрографируем. Как бы что мы делаем? Мы притираем эти дровишки друг к другу, чтобы они загорелись проще, легче. И вот я объединяю их и на самом деле понимаю, что эти два желания действительно между собой связаны. То есть увеличившийся доход даст мне возможность приобрести тот дом, который я хочу. А дом, в свою очередь, даст мне возможность увеличивать доход, поскольку у меня появится своя студия, у меня появится свой рабочий кабинет, где я могу этим заниматься. Так, я вот хочу сюда, кстати, добавить еще бревнышко клиента в коучинг. Сразу подумала, что будет какое-то место, и думаю, что здесь вот как раз будет очень хорошо. Порассуждайте над своими желаниями. Для чего вам они нужны? И что вас стимулирует, чтобы двигаться в направлении этих желаний? И теперь, когда наш костерок собран, мы создадим вокруг него такой, знаете, обережный круг, который не даст нашему костру распространиться в ненужном нам направлении, да? Такое, знаете, кострище. Он же все-таки шаманский костер. И вот я кладу первый камушек. И в этот камушек я закладываю те силы, которых у меня, может быть, сейчас не хватает для того, чтобы все это получить. Что это может быть? Уверенность в себе. Хотелось бы мне ее побольше. И кладу еще камушек. И думаю, какая еще сила могла бы мне помочь продвигаться к моим желаниям. Ну, может быть, какие-то дополнительные умения, вести эфиры, там, обрабатывать, вот это вот все видео красивые какие-то делать. Потому что при создании курсов это умение, конечно, необходимо. Очень бы мне хотелось добавить себе решительности. И я складываю еще один камень в основании своего костра. И еще один. Я назову его удачей. Точно знаю, что она бы мне не помешала. И сразу вот нарисовала удачу, и тут же мне пришел в голову еще один камушек, который я бы очень хотела. Это, ну, скажем так, моя конкурентоспособность. Что за камушки лягут в основании вашего костра? Каких свойств личности вам не хватает для того, чтобы легко добиваться своих целей? Вот еще
один камушек. Умение не опускать руки. Как это можно назвать? Даже вот не знаю. Такая, знаете, борьба со своим личным прокрастинатором. Когда кажется, что у тебя не получается, но ты все равно берешь и делаешь. И продвигаешься к своей цели. Можно вот еще камушек положить. Здесь есть место. Я пока не знаю, что это. Но я очень люблю в такие алгоритмы закладывать такой элемент, как чудо. Пусть что-то такое вот произойдет, что раз и даст мне прямо взлет дохода, или появится вдруг дом по такой какой-то прекрасной цене, который меня моментально устроит. Пусть элемент чуда в моей жизни будет на пути достижения моих желаний. Ну вот мы с вами сложили наш магический шаманский костер. И мы готовы его разжечь. Что делает шаман, когда разжигает костер, когда он привлекает силу огня? Он соединяет силу земли и силу воздуха. И мы сейчас с вами тоже при помощи нейрографических линий потянем эту силу из земли в наши желания. Мы как бы берем ее линии и активируем, объединяем все вот эти необходимые нам свойства Вы можете обратиться с мыслями к своим предкам, к своему роду. Ну, например, я вот веду сейчас линию по уверенности в себе и думаю, ну, в моем роду этой уверенности точно у многих столько, что мне есть из чего это взять. Я знаю, каким был мой дед. Он ни перед чем никогда не сворачивал. Вот она, эта решительность, так мне необходимая. А умений, в общем-то, у меня самой много. И я всегда могу привлечь, скажем так, потомков. У меня есть сын, который мне всегда может помочь. И наверняка в моем роду были люди удачливые. И уж точно мои предки не опускали руки. А значит, и я это сумею сделать. Я еще раз прохожусь по этим линиям. Здесь вы можете вспомнить кого-то из рода, особо удачливого или особо решительного. Вспомнить какие-то ситуации. Я вот вспомнила деда, и сразу, мне кажется, тут и удача, и все на свете. Человек, прошедший войну. Человек, который никогда, несмотря на все свои контузии и ранения, не опускал рук. Я вспоминаю бабушку, воспитавшую столько детей. В такие трудные времена.
Может быть, вам что-то придет в голову. Или вы вспомните какие-то события, которые были в вашей жизни, где вы чего-то достигали легко, где у вас было какое-то признание, где когда-то вам, допустим, легко пришли деньги, что-то вы выиграли, может быть. То есть что-то, что может продвинуть вас в исполнении ваших желаний. Что-то, что когда-то вас уже продвигало. Ой, кстати, сейчас вот я на камушке удачи и думаю, знаете, а я так много выигрывала. Лотерейку, наверное, надо купить. Мало ли. Курсы. Вообще это такой драйв, когда ты их записываешь, а потом люди их покупают. И ты их чему-то учишь. Это очень здорово. Не опускать руки. Вообще это очень важное умение. Думаю, были ли у меня такие вещи, когда я не опускала рук и чего-то добивалась. Ну, наверное, были. Знаете, если вспомнить себя ребенком, то мы, в общем-то, все не опускали рук, когда, скажем, учились ходить. Сколько раз ребенок, прежде чем научится ходить и бегать, упадет. Но при этом он встает и снова начинает. Значит, мы все это умеем, это умение заложено в нас природой. Просто нужно об этом вспомнить. Я еще раз прохожу линиями. Вы делаете округления. Не бойтесь количества линий в вашем рисунке. Количество линий в нейрографике всегда обеспечивает качество результата. Наши желания начинают исполняться тогда, когда количество нейронных связей превышает сложность поставленной перед нами задачи. Вот я провела все сопряжения, и я уже вижу, как мой костерок начинает разгораться. И готов вспыхнуть огнем. И вот появляются в этих линиях первые языки пламени. И мне даже хочется сразу немножко обозначить их вот так цветом. Подключайте свое воображение. Добавьте цвет. Вот мне сразу так, вот как будто действительно вспыхнул огонь на моем рисунке. Огонь заполняет пространство, выложенное нашими камнями. И начинает разгораться еще ярче.
Пока горит этот шаманский огонь, шаман продолжает разговор с предками. Мы можем попросить свой род о помощи. В достижении желаний. Уф, мне прям хочется вот еще добавить. Я представляю такой, знаете, туф-туф-туф-туф. Звучание шаманского бубна. Вот мой костер уже горит в полную мощь. Посмотрите, я только слегка обозначаю цвет. Мой огонь танцует. И танцуют духи вокруг огня. Я показываю это нейролиниями. Летят от костра искры. Потрескивают дрова. Энергия моих желаний превращается в энергию огня. Давайте перейдем к цвету. Я не хочу, чтобы мои желания и мои камни потерялись в моем рисунке. Когда мы повторно работаем, с цветом, мы возвращаемся к своим желаниям, еще раз проходим по ним вниманием своим. Вспоминаем, что за смыслы здесь у нас заложено. Удерживаем свое намерение в зоне своего внимания. Я еще раз прочитываю, что здесь у меня заложено. Какие мысли приходят вам в голову? Уверенность в себе. Вы можете сделать эти камни разноцветными. Я все-таки хочу добавить в свой рисунок серый и черный. Как бы придать структуру этим качеством. Для меня это про ясность. Вот так. Нет, зеленый не хочу. Немножко вот так еще серым. Вы можете каждое качество, которое вы здесь прорисовали, обозначить каким-то отдельным цветом, заложить в него какой-то смысл.
Цвет я имею в виду. Ну, допустим, удачу я все-таки хочу подсветить так вот фиолетовым. И чудо. Что-то такое мистическое. Пусть оно случится. Фиолетовый — это очень мистический такой цвет. Поэтому я хочу его добавить. Конкурентоспособность. Это про действие. Это про творчество, про то, что мое творчество должно как-то, ну, выделяться, да, там на фоне других инструкторов. Мы, по сути, не мешаем друг другу. Каждая из нас индивидуальна. И это выражается в каких-то наших действиях. Поэтому я добавляю оранжевый. Не опускать руки — это, конечно, красный. Это про энергию. Угу. Решительность тоже красный. Добавлю. Что такое решительность для меня? Что значит быть решительной? Ну, значит, предпринимать какие-то действия, не просто думать, да, там вот я сделаю. Сколько я уже думаю, когда я, наконец, уже курс этот запишу. Надо сесть, да и начать делать просто. Вот о чем эта решительность. Уверенность в себе. Синий. Хочется мне добавить сюда синего цвета. Ну и умение тоже синий. Потому что синий — это про мудрость. Посмотрите, какой у меня кострище стало красивое, какое мне прям нравится. У меня уже пошла такая энергия. Ну и костер мой горит на земле. И поэтому я все-таки добавлю здесь зеленый. У вас это может быть вовсе не зеленый. Может быть, у вас тут совсем даже не трава. Может быть, у вас зимний такой костер. Я добавлю зеленый, потому что зеленый — это еще и цвет сердечной чакры. И мне хочется, чтобы мой костер, знаете, горел на земле любви и добра. Поэтому зеленый. Поярче. Вот сказала любви и добра, и думаю, а действительно, вот это так важно. Вот здесь опять же, да, я где-то вот здесь про конкуренцию, про не опускать руки, про эфиры. Ну, потому что если ты не любишь свое дело, то и будешь ты бояться конкуренции вечно. Все нужно делать с любовью. С любовью к себе, с любовью к окружающим. Значит, прям такое ощущение, что я действительно сижу возле костра, на травке. Наверное, я уже соскучилась по лету.
И теперь мне хочется так немножко выделить сами желания, чтобы они не потерялись. Еще раз пройдусь с вниманием по ним. Скажу себе, чего я хочу. Да, я действительно хочу, чтобы увеличился мой доход. Не просто доход, а доход от нейрографики, от коучинга. Хочу свой дом. И теперь буду разжигать свой огонь ярче. Где-то здесь, уже в моих дровах, да, все разгорается. Что это значит для нас, когда разгораются наши мотивы? Нас начинает драйвить, да, мы сильнее хотим добиться чего-то, если мы знаем и видим, что нам это дает. Для чего мне доход, для чего мне дом, для чего там какие-то ваши желания. Именно они, заложенные в основу, и дают вспыхнуть нашим каким-то намерениям, да? Ой, жарко. Хотя дома вот вовсе и не жарко. Рисуйте такими уверенными, резкими мазками. Мы здесь, видите, как бы в самом огне мы почти не делаем скруглений. Наша задача, наоборот, оставить эти языки пламени такими, знаете, острыми. Хочется дышать. Не забывайте пить воду. Ой, я хочу добавить, знаете, такого немножечко голубого. Немножко остудить жар красного. И сразу вношу голубой цвет. Во-первых, вижу, немножко не тот оттенок я взяла, хочу другой. И думаю, голубой, это о чем для меня? Что он значит? Голубой – это цвет горловой чакры, это проговорить о том, что я, в принципе, да, связана. Все мои желания, они связаны с разговорами. Это важно для меня. Ну и вообще важно проговаривать какие-то свои желания, да? Ой, немножко остудила, полегче мне стало.
Еще добавлю желтый. Радость. Такое не огненное достигаторство, а легкое, радостное. А голубое — это, кстати, и про раздувание костра, про какие-то новые идеи, про ветер. Ветер новых идей. Да, это мне точно не помешает. Так, ну мой костер разгорелся. И теперь я хочу добавить вот этих линий. Разноцветных. То есть как языки пламени, как будто бы, как искры разлетаются. И где-то в этих искрах танцуют духи огня. Вокруг огня распространяется такой теплый свет. Согревающий огонь, теплый огонь, яркий огонь, энергия добра и позитива. Мои желания не противоречат Вселенной. Они не внесут в себе агрессии. Миру незачем сопротивляться моим желаниям. А там, где огонь не освещает пространство, ночь. Что скрыто в этой темноте? Стоят ли там духи предков? Помощь богов, наблюдающих за нами? И я хочу сгустить эту темноту. И добавляю синий, фиолетовый, да, цвета мудрости, мистические цвета космоса. Чем темнее ночь, тем ярче разгорается наш огонь. И все это пространство, оно благосклонно к нам, в нем нет
опасности и нет агрессии. Мы сидим в уютной темноте и смотрим, как разгорается наше желание. А там, в темноте, над нашим костром, все ярче разгорается звезда нашей цели. То, к чему мы идем, то, к чему ведут наши желания. Это тот результат, который мы получим, когда наши желания будут исполнены. Что для вас в этом результате? Для меня это радость от уюта в доме. И сразу хочется добавить этой радости в свою звезду. Радость объединения всей семьи под общей крышей. Это понимание, что при помощи своего дохода я обеспечу себе какие-то путешествия, свободу передвижения по стране и по миру вообще. Вот что заложено в мои результаты. И что заложено в ваши результаты. И моя звезда цели, звезда результата разгорается все ярче. К ней направлены лучи моего костра. И пусть сейчас вокруг моей звезды еще ночь, но я знаю, что она достижима. У меня хватит сил, у меня хватит намерений, хватит желания, чтобы прийти сюда, к этому результату. Я увеличиваю сияние своего костра. Я возьму маркер потолще и добавлю четкости, структуры в свой рисунок. Здесь мне хочется немножко поокруглять. Мы не рисуем сейчас с вами осу, поэтому округлять все не обязательно. Но если вы где-то чувствуете сопротивление, если где-то какая-то линия тревожит вас своей остротой, обязательно округлите. И я выделяю свои желания. Они раскалились в этом костре. И вот смотрю, здесь появился какой-то еще камень, там явно что-то есть еще. Я подумаю над этим. И немножко пройдусь по камням, по тем качествам, которые приводят меня к исполнению всего задуманного.
Линии поля мне здесь не хочется выделять каким-то черным цветом. Наверное, я возьму, может быть, оранжевый. Или, не знаю, желтый. Мне хочется выделить линии поля вот так. Направить это пламя к звезде цели. Отлично. И теперь я хочу выделить этот поток посильнее. Что станет здесь фигурой фиксации? Вы можете выделить свои желания. Вы можете выделить сам костер. Я, пожалуй, выделю сам костер, потому что мне важно как раз вот это, достижение, желание достигать своей цели для меня сейчас важно. А можете выделить саму звезду результата. Для меня важно выделить свое вспыхнувшее намерение. Поэтому я выделяю свой костер. Вот наш костер пылает. Духи слышат наши просьбы, которые посылает наше сердце. Мне очень нравится мой рисунок. Я пока ничего не хочу добавлять. Доведите свой рисунок до состояния, чтобы он вам нравился, чтобы вы смотрели на свой костер и говорили: да, для меня все возможно. Я обязательно достигну своих целей. Присылайте свои рисунки. Я дам вам обратную связь, подскажу, как их доработать. И просто радуйтесь каждому дню.